У верблюда сломалась спина. Соломинка. Слушай, они снова срубили большое красивое дерево. Снова отчаяние, снова истерика, грозящая все затопить. От края до края, от берега и до берега. Я себе протяну на помощь не руку, тростинку, убеждая себя, повторяя, как заезженная пластинка. Убегу на далекие, одинокие острова от всех. Там никто не увидит меня, не поднимет меня на смех. Я построю дома из пены и ярких лун. Здесь я сам себе друг, не враг, не лгун. Там вовеки моих деревьев не тронет чужой топор. Там волна мне свобода, и мне же волна забор, ограждающий от клеветы, разговоров, драк. Здесь я умный и глупый, я слово и я кулак. Здесь мой страх пелена, но не пламя, крошащее мысли в прах. Наступает рассвет, очнись! Острова — это сон, дурак. Вспоминаю. Я ничто никогда не держал в своих слабых, дырявых руках.